Здравствуйте, меня зовут Буторина Мария Андреевна, я доктор-терапевт-пульмонолог. Хотела бы несколько слов сказать про такой потрясающий, на самом деле, поистине хороший препарат флуэмуцил. Очень часто пациенты ко мне приходят, уже начинав ингаляции этим препаратом, ингаляции или приемом внутрь. Препарат достаточно хорошо себя зарекомендовал. Может использоваться как у деток, так и у взрослых пациентов. Препарат можно использовать как в ингаляционной форме, так и в таблетированной форме, но определенные нюансы назначения данного препарата все-таки должен определять доктор. Это может быть доктор-терапевт или доктор-пульмонолог.